Я не открою, право же, секрета, коль гляну ваши трепетные дни. Вы жили, как Ромео и Джульетта, хоть были втрое старше, чем они. Но разве же зазорно или позорно в усталом сердце брызнувшая новь? Любви и впрямь все возрасты покорны, когда придет действительно любовь. Бывает так спокойно, еле-еле живут, как дремлют в зиму и жару, а вы избрали счастье, вы не тлели, вы горячо и радостно горели, горели словно хворост на ветру. Пускай бормочет зависть, обозлясь, и сплетня вслед каменьями швыряет, вы шли вперед, ухабов не страшась. Ведь незаконно в мире только грязь, любовь же незаконной не бывает. Дворец культуры, отшумевший сад. И вот мы трое за крепчайшим чаем, усталые, смеемся и болтаем. Что знал тогда я? Ничего не знал, но вслушивался с легким удивлением, как ваши речи из обычных слов вдруг обретали новое значение, и все от стен до звездного кружения как будто говорило про любовь. Да так оно, наверное, и было. Но дни у счастья, в общем, коротки, и взмыв в зенит, и исчерпав все силы, она, как птица, первой заплатила за 100 часов блаженства и тоски. А в зимний вечер, может, годом позже, нас с ним столкнул людской водоворот, и сквозь беседу, ну почти что кожей, я чувствовал, о, как же не похожи два человека, нынешний и тот. Всегда горячий спорщик и боец теперь, как в омут, погруженный в лихо, брел, как во сне, потерянный и тихий, и в сердце вдруг, как пуля, не жилец. Две книги рядом в комнатной тиши, как два плеча, прижатые друг к другу, две нежности, два сердца, две души. И лишь любовь одна, как море рыжи, и смерть одна от одного недуга. Но что такое смерть или бессмертие? Пусть стали тайной и она, и он. И все же каждый верен и влюблен, и по сейчас, и за чертою смерти. Две книги рядом, полные тепла, где в жилах строк упругое биение, две книги рядом, будто два крыла земной любви, живое продолжение. Я жал вам руки, дружески, не раз, спеша куда-то в городском трезвоне, и вашу боль, и бури ваших глаз. Все ваше счастье, может, в первый раз, как самородок, взвесил на ладони, и коль порой устану от худого, от чьих-то сплетен или мелких слов, махну рукой и отвернусь сурово, но лишь о вас подумаю, как снова готов сражаться насмерть за любовь.